Мир охранять имеем честь. Под таким названием в областном военкомате прошел семинар, посвященный Дню миротворца Украины. Запорожские участники миротворческих миссий ООН делились своими историями. На мероприятии побывала и наша съемочная группа. В прошлом году Верховной Радой был утвержден День украинского миротворца – 15 июля. Сегодня в стенах областного военкомата собрались запорожские участники миротворческих миссий, их родные и личный состав военкомата. Вооруженные силы Украины начали миротворческую деятельность с 1992 года. Ежегодно более тысячи украинских военнослужащих участвуют в миротворческих операциях в разных уголках света, говорит заму был военкома Михаил Логвинов. Досвид миротворцев зараз используется в на, очередь, на территории Луганской и Донецкой области. До речи, понад 40 тысяч военнослужащих с 1992 года брали участь в миротворческих операциях. Пять тысяч человек из числа миротворцев продолжают служить сегодня в украинской армии. Стать миротворцем может только военнослужащий контрактник, говорит заму был военком. Перед тем, как принять военного в миссию, они проходят жесткий отбор, психологические тесты, проверку уровня владения оружием и прочее. Историей своей службы в миротворческой миссии в Сьерра-Леоне поделился майор Юрий Альховик. В 2011 году в составе ремонтно-восстановительного батальона занимался перевозкой беженцев из Либерии, ремонтом техники и обучением местных военнослужащих стрельбе из нашего оружия. Сожалеет, что свой опыт, полученный там, приходится применять на территории Украины. Я думаю, если у нас затянется этот конфликт, возможно, ООН и примет какие-то санкции о воде миротворческих сил. Ну, я думаю, так что. В завершении круглого стола полковник Михаил Логвинов поблагодарил присутствующих миротворцев за ценный опыт, которым они делятся со служивцами.